Сегодняшнего, сегодняшнего мероприятия. Дело в том, что октябрь месяц очень богат на различные государственные праздники, религиозные праздники, и в которых принимает самое активное участие различные категории нашей городской громады. Конечно, одним из самых важных, самых дорогих праздников и самых дорогих мероприятий, в которых мы принимали участие, это празднование 70-летия освобождения нашего поселка, ныне города Желтые воды от фашистских захватчиков. Мы принимаем участие во всех мероприятиях областного масштаба, которые посвящены 70-летию освобождения Днепропетровщины и 69-й годовщине освобождения Украины от фашистских захватчиков. Сегодня мы проводим с вами совместное мероприятие. На этом мероприятии присутствуют представители ветеранских организаций, представители Сегодня присутствуют активисты ветеранского движения. Это те люди, которые вместе с вами, с учебными заведениями, организовывают и проводят все мероприятия в нашем городе. Уважаемые наши ветераны, разрешите мне еще раз обратиться к вам, поздравить вас с столь знаменательными датами в истории нашего государства, пожелать вам крепкого здоровья, пожелать вам успеха, пожелать вам всего самого доброго, чтобы было кому было здоровье приходить в школы, другие учебные заведения и только вам остается право рассказывать нашим школьникам о Великой Отечественной войне, о той правде в годы Великой Отечественной войны, которую познали ваши деды, ваши отцы и вы сами, потому что ребята в нашей городской ветеранской организации, городскую ветеранскую организацию представляют несколько категорий. Это участники боевых действий Великой Великой Отечественной войны, инвалиды Великой Отечественной войны, участники Великой Отечественной войны, дети войны, ветераны Вооруженных сил и ветераны труда. Это э, такая большая организация представлена вашими дедушками, бабушками, прадедушками, прабабушками, и поэтому я обращаюсь сегодня к вам. Сейчас вы живете в замечательное время. Пока что свое участие и свою любовь и свое уважение к ветеранам вы проявляете в виде организации проведения и участия вот в таких конкурсах, как сегодня. Вы счастливы тем, что среди вас сидят люди или находятся и живут люди, которые еще могут поведать действительно о тех страшных годах Великой Отечественной войны, о тех моментах, которые они пережили сами и будут Будучи на фронте и будучи детьми, и будучи людьми, которые после Великой Отечественной войны и во время Великой Отечественной войны помогали фронту и отстраивали наше народное хозяйство. Поэтому, учитывая то, что вы сегодня, участвуя в конкурсах, проявите ну, свой талант свою смыкалку, проявите этим самым большую любовь к нашим ветеранам. Я вам желаю, чтобы конкурс этот, в котором мы, заключительный конкурс, в котором мы сегодня, вы принимаете участие, мы смотрим, чтобы был для вас успешным. И не важно какое, какое место вы займете, самое главное, что вы будете принимать участие в этих конкурсах, будете проявлять свою душу, свое уважительное отношение к нашим ветеранам. Я вам желаю желаю всем успеха. Спасибо. Это зависит все от нас остановить на повыськор Войну решение и террор нас По шуме взрыв гранат шагает наш отряд Там далеко в горах слышна стрельба По шуме взрыв гранат ветра серо летят от разрыва вся дрожит земля Слетает вертолет, мы идем вперед И не отступим мы с тобой назад Молодыми мы приехали сюда за Кавказье Где сейчас идет война, не забыть нам всех бессонных тех ночей И лица погибших друзей Вот и темпер. Вот приеду я домой Здравствуй, мама Я вернулся, я живой посмотрел я В своей матери глаза Постояла ведь она Есть море, в котором я плыл и тонул И на берег вытащил счастью есть воздух, который я в детстве вдохнул и вдова не мог... земля, где мой друг молодой лежал, обжигал. Три, Я війду аж на гору. Від мене сонце не течі, та я до тебе за говорю, а ти не отечі, стане сонце вогнем. Щоб лякати мене, та не боюся я. Моя земля, і як цього мені в'яче серце моєї землі, коли я стану просто неба, коли почув і трусніх, то щастя більшого й не треба, ніж бути там, де ти хотів, стане сон. Ещё в лягах ты <какати> мне, там не буду стоять. Дай, ты слезу утираешь